Вітаємо всіх! В місті жовті води стартував довгоочікуваний проект. Міжнародний моторок-фестиваль Вільне місто. Музичні гурти з України та Зарубіжжя розважатимуть жовтоводців п'ятницю та суботу. Отже, перший день фестивалю. Такий масштабний захід відбувається в нашому місті вперше. Ще в день до міста з'їхались байкери. Невдовзі поблизу сцени з'явилася військова техніка, яка стала об'єктом пильної уваги малечі. Але основне шоу чекало на жовтовоців увечері. Виступи рок-гуртів з різних міст України та ближнього Зарубіжжя. Окрім эстетичного задоволення, фестиваль вильны мисто имеет и практическое значение, говорит городская Событие достаточно значимое, имеет в том числе воспитательные функции, в основном патриотические. Если вы видите, здесь у нас бронированные автомобили, дети на них. В основном собрались патриоты, но на рок фестиваля приехали и представители других государств. Насколько мне известно, представители из Беларуси приехали. Мы их сегодня поздравили со сцены. Для города имеет большое значение это событие, потому что для каждого города важна привлекательность, как инвестиционная, так и в конце концов туристическая привлекательность города. Мы считаем, что данное событие позволит все-таки город подняться несколько в этом в этом направлении, потому что вы знаете, у нас ситуация экономическая с предприятиями города не очень хорошая. Так вот, это событие мы расценим в том числе как ход для привлечения, в том числе. В том числе инвестиции, собственно говоря, в том числе и возможные туристические маршруты, потому что известно, что в окрестности города Желтой воды, где-то километр, наверное, на 30 отсюда, произошла битва Богдана Хмельницкого с поляками, с Соучастием с турками. Кроме того, город имеет исторически важное значение, как город, где начали добывать уран. Город славится тем, что до сих пор обогащается уран и таким образом обеспечивается энергетическая безопасность Украины. Город славится своими людьми. Достаточно высокий уровень образованности. Много кандидатов наук на одного человека было достаточно большое количество, потому что приезжали со всей страны. Интеллектуальный потенциал, потенциал высокий. Мы хотим сохранить этот город, потому что я здесь вырос, я здесь родился. Я считаю, что в этом городе есть все равно будущее предприятие ВОЗГО, которое градообразующее существует и будет работать. Мы хотим все-таки жизнь в нашем городе разнообразить, в том числе такими мероприятиями. Видите, собралось много людей, достаточно приятно видеть молодежь, всех заводит музыка, патриотические песни в том числе, хорошие группы приехали известные в том числе. Ну, я считаю, что это по любому положительный момент. Прошу извинения заранее жителям города. К сожалению, мы планировали таким образом, что звук практически не будет причинять неудобства жителям. За исключением вот одного дома здесь, да, этот дом вот мы о нем забыли, поэтому я заранее прошу извинения этим людям не часто бывает такое событие, там ну, потерпят сутки, уже потерпят. В конце концов, мы готовы беседовать с ними и компенсировать моральные их потери, которые, потому что я понимаю, что есть определенные неудобства. Хотя, с другой стороны, они будут те э, слушатели, которые будут непосредственно слышать весь рок-концерт. Язык сегодня международный у нас, моторок фестиваль «Вольный город Вильна Мисту». Приветствуем наших гостей из других стран, в том числе из Белоруссии, братья нашей державы. Громче, громче, громче! Праздник сегодня для свободных людей. Песня, которая прозвучала ⁇ Символ ⁇ Я свободен ⁇ Я благодарен всем, кто приехал на наш праздник. Я благодарен жителям Желтых Вод. Я прошу извинения тем, как бы будет неудобно сегодня немножко из-за децибелов. Уровень звукового давления будет очень высокий, но они нас простят. Ради того, чтобы мы были свободны, город наш был свободным, и праздник наш удался. И повторится еще спасибо всем присутствующим, спасибо за все, спасибо за аплодисменты, спасибо за отношения, спасибо за обстановку. В Украине появилась новая Дайтона. Надеюсь, наш моторок фестиваль станет одним из самых больших и постоянных на территории Украины. Я хотел бы лично поблагодарить всех тех людей, которые привели нам праздник этот в город. Это организаторы, это штаб национального, национального Днепропетровской области, Пол днепр почетный командир Юрий Береза. И большое спасибо желтоводцам, что вы приняли наших гостей. Спасибо вам большое. Владимир Васильевич, а кто финансует? Поставили. Данное мероприятие полностью финансируется за счет денег благотворителей. И в основном это благодаря, вот это все благодаря, собственно говоря, народному депутату Юрию Николаевичу Березову. Это благодаря ему. Он патриот известный, вы знаете, он не пародин с ним связан. И вот в том числе он, воспитывая патриотизм среди молодежи, проводит такие мероприятия. Как Козакфест он организовал, самым главным организаторами за него это, собственно говоря, ну, за его средства, за средства благотворительного проведения. И сегодняшнее мероприятие, это благодаря ему. Город ничего не потратил вам скажу сразу. Единственное, да, менеджмент наш, то есть логистика наша, менеджмент наш, организовать людей, чтобы они были в палатках, чтобы они были, охрану организовали, охрану организовали за счет казаков, опять же, бесплатно, наших волонтеров. Милиция обязана обеспечивать порядок в городе, поэтому, опять же, это же, как бы, все здесь... Ну, пожирой, естественно, уборку, да, пожирой дополнительно убирает. Видели, в городе у нас сейчас на сегодняшний день более-менее, скажем, покошена. Ситуация, считай, улучшилась с благоустройством города. Покошена, убрана. Убирается мусор. Единственное, люди, как люди, знаете, есть люди, которые понимают, что есть мусорные ведра, есть люди, которые не понимают, что есть мусорный ведро Что сделать? А вот асфальт. Не боитесь, что его трошки пошкодят? Да, сразу скажу, сразу скажу. Значит, вы знаете, что у нас в городе проводится ремонт за счет трех источников дорог. Четырех источников. Областной бюджет. В этом году примерно 20 миллионов областной бюджет выделил денег. Значит, я так... Сейчас решается вопрос, буду делать у нас улицу Ярослава Мудрого капитально полностью к зиме, либо все-таки закончат улицу Пермайска. Вот это у нас сейчас вопрос, потому что мы можем... Есть у нас источник финансирования. Вы помните, я просил предпринимателей города собрать деньги. 103 тысячи собрали. Ну, если точно, 103 тысячи, 100 гривен собрали. За эти деньги ремонтируется дорога, на... которая въезд в Пятихатки. Плюс э, будем делать Казакова дальше. Потому что если мы не сделаем Казакова, ямочный ремонт, она просто на следующий год рассыпется. На следующий год Казакова будет капитан ремонтировать. И третий источник у нас. это Третий источник это у нас махарат Метис Инвест. И четвертый это городской бюджет. То есть вот сколько у нас источников. По поводу улицы Гагарина. Улица Гагарина будет ремонтироваться силами ПЖРО, потому что гарант Медис Инвест не захотел ни с кем заключать, кроме как с, с нашим коммунальным предприятием ПЖРО. У них такое указание. За ними стоит Приватбанк. Приватбанк считает, что самым добросовестным работником для ремонта дорог будет коммунальное предприятие. Вот они выбрали сами ПЖРО. ПЖРО будет за день гарант Медиза ремонтировать улицу, ямочный ремонт делать улицу Гагарина. На следующий год эта улица капитально ремонтируется, причем с усилением слой асфальта будет сантиметров, наверное, 12 мы сделаем. И да, еще хочу сказать по поводу Гагарина. И, Из... кто не знает, улица Гагарина изначально она достаточно прочная, основание достаточно хорошо сделано. Если вы видите, нету здесь ни, ни, ни просевших, ни так далее. И в свое время, когда ее капитан ремонтировали, мне известно, те люди, которые стояли за этим, они сказали: мы тогда изначально, когда делали капитальный ремонт, это, положили хороший слой асфальта. То есть не надо бояться, если по этой улице идут э, автомобили, в том числе Гранд Ментиза, Инвеста. Вы должны понять, что для них самый кратчайший путь въезда в город желтый воды это вот именно по Гагарина, по этой улице. Когда они начинают ездить вот там по улицам, по строителям и так далее, они там такое делают, потому что фура, она длинноразмерная, и она, когда на поворотах, она же не может, как этот самый колеса у нее не поворачивается, и она просто вырывает асфальт. То есть мы вот этими, тем, что объезжали якобы Гагарина, мы городу сделали еще хуже, чем, чем если они будут ехать по Хагарину. Вот и все. Далее до вашей уваги фрагменты выступив музычных гуртів первого дня фестивалю. Далее будет. Я же надеюсь, припев все вместе, да? Немножечко повыше и все вместе. Окей, поехали!